Это первая комбинация, которая на фейсите заберет много раундов. По базе всегда надо бросать флешку, которая слепит топ-мид выбегающих, молик в яму. Этот молик делится на два вида. Вам надо что сделать? Нам надо не умереть в первый тайминг на А. Люди могут на фейсите просто выбегать без ничего, либо до раскрытия смока. Вот это та база, которая нужна вам. Всем привет, вы на канале Virtus.pro. Сегодня у меня будет гайд на Мираже за КТ сторону. Постараюсь объяснить вам и рассказать базовые вещи, которые помогут вам выиграть на фейсите и в преме. Давайте приступим. Начнем мы с аплента. Тут есть смок окно, смок яма. Вначале, как любой опорник, должен скидывать молик в яму. Смотрите, этот молик делится на два вида. Тот, который я кинул, обычно его кидают для того, чтобы пробежать в яму. И за счет блоу-эффекта, видите, когда тут не видно, плюс вы можете пробежать, и вас снайпер не штрафанет. А второй молик уже кидается полностью в яму, когда вам не надо пробегать, но вы хотите не бояться за то, что человек может залезть сюда. Когда дается вот такой молик, ты успеешь пробежать, но потом игрок за атаку сможет всегда залезть сюда и пикнуть вас за ним. Теперь еще одна темка есть, мало кто знает. Но там, где лопается молик, там большее количество пламени, большое. И за счет этого в моменте вас не будет видно. То есть, смотрите, я кинул, вы видите, в место, где я кинул, пламя было максимальнее всего. То есть это как бы блоу-эффект мы называем. По базе всегда надо бросать флешку, которая слепит топ-мид выбегающих. Ну, то есть, но с другой стороны, все керы к ней адаптируются, но на вашем уровне, скорее всего, надо все равно ее бросать, чтобы тут игрок и бесплатно не умер, и если люди вышли, у него был шанс их убить. То есть как выглядит наш дефолт, условно. Если у вас хороший респ, то я бы советовал вам, то есть, вот так отходить по этой ступеньке, кидать молик в яму, потом накидывать флеш и дальше уже уходить куда-то направо. Если у вас респа нет, то надо кинуть сначала флешку, потом молик. Вот, и соответственно вот так будет. И если вы хотите по базе на А играть, чтобы вас не убили в первый тайминг, то затыкайте сразу ковры. Яму вы, если заткнете, то вам все равно она будет разрываться и контролировать две точки. И ковры, и яму. Поэтому сейчас все проигроки скидывают смок ковры. То есть они кидают этот набор гранат, сразу скидывают ковры, и от этого у них три спота, где они стоят. Первый спот — это вот здесь на букве, то есть они контролируют ковры выходящих и яму контакт. Второй спот — это на борту, то есть убивать ковры. Третий спот — это за искрой, и то есть и выпускаешь просто игроков с ямы. Но за искрой надо стоять, когда у вас в миде есть файт трех игроков, иначе типа с вас кона убьют. Под коврами само собой, но с под коврами я бы в первый тайм все равно стоял на борту, а потом перешел под ковры. То есть и на вашем уровне, как, молик под ковры если летит, то он летит вот сюда, и у вас все равно освобождается этот спот. А так в целом, я сколько играю, молик под ковры только от профиков прилетает. И самое классическое — это вы затыкаете ковры и переходите на головы, чтобы быть в миде, чтобы помогать в трейдах. То есть это основная игра сейчас на Мираже за КТ на ап-точке. Да, существуют типа аркады, то есть стоишь здесь, там, P7 напротив игрока, забегаешь на него, либо так же, как до этого, кидаешь молик и флешку и запикиваешь, но это все кастом, вот это та база, которая нужна вам, то есть вам надо что сделать? Нам надо не умереть в первый тайминг на А, чтобы люди зафайтились за мидл, если вы начинаете один. Если вы начинаете вдвоем, то вы уже играете от краев, и вы обманываете то, что вы деретесь в миду, и, соответственно, собираете урожай на А. Идем дальше. Кон игрок. У кон игрока сейчас, и за счет того, что летит в целом инста, и вот этот смок, то есть какие комбинации смоков? Есть вот эти два смока, топ, мидл и окно, и либо есть кон и окно, либо если люди хотят 100% в миду не умереть, то они кидают 3 смока. И у игрока в коне у него не так много опций. То есть смотрите, первая опция — это если люди играют, кидают смок окно и смок кон, надо всегда просить игрока с окна накинуть молик. То есть молик вот так встаете и бросаете за белым. То есть он такой же, как и до этого был. Дайте андер, скидываете смок, молик за белым загорается, горит, и вы собираете людей, которые либо пробегут направо, либо попадут по дороге. Под это можно попросить игрока с Б флешку. То есть вот, это первая комбинация, которая на фейсите заберет много раундов у команды соперника. Второй мув — это аркада. То есть тут уже можно попросить игрока с А накинуть помимо одной флешки еще контрольную. Но смотрите, что на А аккуратно, на вас сразу реакция пойдет, когда мид аркается. Что делать на этой аркаде? Вы втроем бежите вместо того, что андер идти на мидл, можете скинуть хае,
можете ничего не скидывать на неждан. И желательно, чтобы третий чел кинул молик за белый. И то есть, и вы просто аркаете здесь и убиваете здесь подконтрольную флешку втроем. По базе игрок в коне, третий мув у него, это просто упасть под окно, если у него есть окно, скинуть хае и зайти в кон. То есть проконтролить, потушить и с этой стороны играть. Если у вас респ на сторону коннектора, то, ну, в яму, то вы кидаете молик, чтобы вас не убило, просите флешку СА, кидаете смог. И смотрите, по ситуации, если летит смог старт, то вы можете спокойно выйти здесь и зашить. То есть очень много дамага вы так получите. Ну, дадите команде соперника. Если смока старт нет, то я бы не советовал вам здесь пикать без флешки. То есть лучше уже попросите игрока накинуть флешку над коном, потому что здесь теры, им нечего делать, кроме как смотреть эту зону. Если вам прилетает смог, то в целом тут ничего вы не сможете сделать. Выходить сюда и играть эти авантюры, это смерть, скорее всего. Единственный мув, который я бы вам посоветовал, это если вы выкатите выпуклый смог и попросите игрока отсюда накинуть вам флешку. То есть вот такая флешка летит, и за счет этой флешки вы проверяете андер. То есть задача на фейсите в первый тайминг, вообще в целом вся игра на фейсите за КТ делится на то, чтобы подраться в миду и не умереть на краях. То есть если игроки на краях просто не умрут и в миду навяжут какой-то размен, то потом вам будет проще доигрывать, будет клатч, ситуация не будет быстрых каких-то выпадов. И второй момент, это когда вы не деретесь на миду, а просто там фейкуете какими-то базовыми гранатами и стоите вдвоем от краев. Надеетесь, что люди на краях дадут энтри, и потом дальше вы уже как-то допетляете. По поводу Зиги. Если у вас респ, я не советую вам у Зигеру прыгать вот так, потому что люди могут на фейсите просто выбегать без ничего, либо до раскрытия смока. Я советую вам прыгать в ладдер, и с ладдера вы сделаете все то же самое, и с ладдера вы всегда поймете, выбежали они мидл, либо нет. И вы в сейве будете брать дуэли. И когда вы прыгаете ладдер, то есть окно игрок, желательно всегда кидай молик. Если ты бежишь на мидл и видишь, что смог не стукается, то сначала пропрыгни и с левой стороны пикни. Но если ты понимаешь, что там постоянно два смока и ты не успеваешь, то вот этот молик базовый, типа, который советую всем бросать. Как вы напряжете мидл, какая есть фишка, которую мало кто юзает, но она существует. Чел Зиги вот такую хае может кинуть сейчас. Вот. И она ванвеет вам окно, и вас не видно будет с ней. С окна. Сейчас, ретроу. То есть, есть лайнап, как ее давать, и вы будете в ванвее. Но это уже более для продвинутых, поэтому в командной работе. Поэтому для вас я советую просто хае вот такую. И вот так же спреете по типу. Желательно под флешку объединить с заднего плента. Есть у Зигера возможность, как и у мидера, падать андер, но, ну, и сделать все эти мувы. Но андер сейчас я бы шел только на неждан. То есть вот этот под флешку старый мув сейчас не прям актуальный. По поводу Б игрока. Опять же, бежишь на Б, сразу смотришь, есть раш, нет. И вот этот молик сейчас стал более востребовательный, чем дальний. Дальний молик, он, во-первых, ты поздно узнаешь, когда раш, да, то есть, и ты не дефаешь. То есть игрок может выйти за этот дальний молик и в упоре сделать магнолию. А тут ты минимум создаешь платформу себе, в которой ты чувствуешь себя в безопасности, скидывая молик, скидывая где-то хае, смог, все, Б не выйдут. То есть ты можешь первый тайминг всегда тратить гранаты, запрыгивать, главное вот запрыгнуть, и никакая флешка тебя не слепит, и под углом вот таким, если там будет хаешка, ты всегда дашь максимальный фраг и на краю не умрешь, дашь своим игрокам в миде подраться. После того, как ты смог проходит, уже уходишь на классические споты, потому что если будет твой выход, то вряд ли будут какие-то флешки. Вот этот энгл первый. Форест на закрытую, вот так стоишь. Вот такой энгл, да, на борт выходящих. И я бы посоветовал быть на дефолте, пока у тебя мидл есть. То есть с этих 3-4 спотов ты даешь один фраг минимум, этап гранат. Какие существуют полезные гранаты в этой версии? Смотрите, первое это смок кон, смок бэдом. То есть из-за плента вот сюда в кирпичик идеальный смок. Вторая это вот отсюда с W вот сюда, не вот так, а вот сюда.
И тогда он залетит глубже, и игроку на ашке будет приятнее находиться. С КТ равняете вот так вот стенку, линию, и с разбега бросаете ковры. То есть очень полезный смог, когда там у вас 2, например, вам кто-то дропнул, и вы ковры так обновляете. Яма по базе, конечно, этот, точно такой же он остался. И сейчас люди кидают смог-кон не сюда, а вот сюда. Чтобы что было? Чтобы ты мог смотреть андер, также контролить вот здесь. И чтобы ты мог выйти под окно и, соответственно, сделать этот мув там под флешку, либо просто распикать контактом, спушить андер. На этом, как таковые основные гранаты заканчиваются. Мы переходим в этап второго тайминга. Что делать, когда теры заняли мидл, сейчас собираются сплитовать. То есть вы сделали какую-то агрессию на миду, не дали разменов, теры делают все аккуратно, либо вы сыграли от краев, и у вас нет никаких разменов, таймер средний, и теры будут либо делать стяжку на крайне, оставлять мало игроков в миду, либо будут сплитовать и так далее. Есть универсальное решение на Мираже, стяжка на толпу под А пуша, стяжка на толпу Б, пуш Б дома, а ретейк с большим количеством игроков в этой точке. Чел на КТ прыгает, снайпер перехватывает Б-дом, идут два зиг с пуш-мидла и просто отдача А и стяжка в мидл. То есть вы всегда можете что делать? Подколить в среднем, отдать Б, то есть игрок зиги, ты чуть постоял на Б, понимаешь, что ну все, никого на Б не будет, дропнул смог, своему игроку уходит 4-й мана тайминг. Игрок в Б скидывает смог Б-дом, понимает, что тут никого не будет с окна, и если что, почекивает зиг. Ты, когда стягиваешься где-то в джангл, уже можешь форсить своих игроков, чтобы они пушили ковры либо яму. То есть и отсюда, когда ты запушишь ковры яму, ты поймешь, что есть там аркада, ну, есть там игроки, либо нет. То же самое в Б работает. Но в Б работает как? Ты можешь игрок с окна, снайпер, скинуть смог ковры и стянуться на Б и запушить Б. То есть вы можете их крутить. Это очень простые вещи. Да, на фейсите могут всегда люди не пошансово где-то выходить, но эти советы, которые я вам сейчас даю, они нацелены на миксы и на игроков, которые не дают размена. То есть это аккуратные люди, и скорее всего, если они в миде не навязываются размены и от троих вас от мувов не падают, они играют структурно, как-то пассивно, больше командно двигаются, и вы тогда должны переключаться в более командный режим. По поводу стяжки снайперов Б-дом, это базовая стяжка, и можно уйти в зиг и со стороны зиги просто отпушить мидл. Вообще, после любых разменов и так далее, все эти правила работают, особенно, да, то есть 5-5, еще у теров есть лишний игрок, который может проползти в какое-то окно. Если вы 4-4, стоять просто 2-2, очень тяжело, на самом деле, выиграть, да, против нормальных команд. Ты только ждешь того, что теры ошибутся. Но если хотите брать все в свои руки, то вот вам эти ключевые спуши. При любом размене, негативном либо позитивном, основной инструмент КТ — это стянуться на мидл толпой, то есть отдать А, заткнуть, пойти на мидл, собрать какую-то халяву, затрейдиться, собрать информацию. Если никого нет, люди ушли в край, то люди в краю ждут, пока смог пройдет, и вы спушите либо андер, ну, соберете инфу. Если брать сетапы с фриза, которые существуют, это авик просто берет Б-дом в соло, да, там как-то, ну, какой-то дебют, который классический, ты кидаешь молик, там, не знаю, прыгаешь отдали, либо не прыгаешь, чтобы не упасть от авика, проползаешь, встаешь и... Соответственно, никого не видишь, ты же Б-дом берешь. Просите одного игрока подсадить в ладер, он в ладере забирает зиг окно, и стоите там под коврами КТ и джангл. Первый сетап. Второй сетап — это авик стоит один на КТ, и вы также идете один ладер, один в зиге, один Б и игрок джангл. Этих двух сетапов хватит, чтобы вы разбавляли какую-то игру свою через авик. Если вы какая-то команда и так далее, то либо вы просто играете, вы спокойно можете брать снайперку и заколить своим игрокам, как им сделать. Это очень простые вещи. Поэтому, ребят, тренируйте, наигрывайте сценарии, потому что в про-уровне это не рандом, это сценарий, опыт в этих ситуациях. Подписывайтесь, ставьте лайки, болейте за ВП, пишите, какие гайды, по каким конкретно темам вы хотите увидеть на этом канале. Всем пока!